Ну, в основном у нас считают все, большинство историков считают, что Намикоса у нас основная фигура, Пантелеймон намикосов. Он создал Константиновку, его дети потом достраивали его и так и далее. Но почему-то за, за период его существования, то есть управление здесь на этих земля. Ни Намекосов, Константин, Пантелеймон, Константин, Дмитрий ничего фактически не сделали, кроме того, что Дмитрий с Константином купили, вернее, заняли землю, построили кирпичный завод. Больше ничего не известно. И уже в 90-х годах, 800-х годов начали... Ну, пошел прогресс Появились э белицы, которые купили которые выкупили землю у того же Дмитрия Адномикосова и начали строить заводы. Такой себе э этот как э же, Короче, бельгийцы строили, построили бутылочный завод. Это ставил его Ламбет, который выпускал там бутылку и медицинскую посуду. Потом он же ставит завод зеркального стекла, это недалеко от бутылочного завода. Вот. И, значит, и ставит химзавод, в котором выпускает ну, известь, потом значит, органические кислоты, ну, кое-что, в основном такую химию выпускает. Вот. И отсюда уже пошло типа процветание Константиновки. Стали ее за нее знать, в Бельгии узнали, узнали ее ну, в Европе узнали Константиновку по ее бутылкам, по ее стеклу. Вот. За время советской власти мало что продвинулось, разве что достроили где-то заводы и какую-то новую технологию. И то с помощью тех же бельгийцев. Точно так же с ними у них э, консультировались многие наши специалисты. Ну, там Ой. ну то я даже, я не буду, шел разговор, а, так, ну, такой разговор был за звезды, звезды, конечно, на Кремле делали из стекла, но не рубина, а стекло варили, очень сложно, долго пытались, много было опытов производилось, потому что... Краситель золотых солей это очень дорогой краситель. И использовали селеновый краситель. Такие соли использовали. Поэтому было трудно получить. Но было трудно получить вообще близко. Про бельгийцев. Ах, про бельгийцев. Ну, про бельгийцев. Но, но, саркофаг, рубиновые звезды, остатки оборудования бельгийцев, да, так понимаю? Ну да, оборудования, конечно, много осталось. Вот, например, посмотреть в бутылочном заводе, я помню, еще ребенка нас ходили туда в это, на экскурсию. Там машины эти стояли, тоже бельгийские. Еще ну, нам показывали, что это бельгийские, бельгийское еще оборудование, еще тех времен. То есть еще начало 900-х годов. Вот. Уже как ни странно, но оно работало, это оборудование. То есть посмотреть бутылочный завод, там даже старые корпуса стоят, новых почти нет. Стекольный завод, там появились, конечно. Появились новые корпуса, и то они недавно появились. Ты скажи места, какие еще бельгийские? Ты про кладбище, что вы мальчишками а, где были, ну. Ну, кладбище, да. Бельгийское кладбище. Это вот напротив бывшей седьмой школы, рядом с памятником это, освободителей, героев освободителей. Вот. Там, значит... Была плита одна, помню, <свят> мраморная плита, там сейчас церковь стоит, уже не, невозможно так. На, с надписью на, во всяком случае, не на немецком и не на английском, скорее всего, французский язык, вот, мы не могли разобрать, что там надпись на всю плиту, плита была где-то метр, пол, где метра полтора длиной и около метра шириной, толщина ее была где-то, ну... 250, может, от земли, там даже не знаю. Вот, вот таким вот образом она, значит, все это было, выглядело. Ну, все эти памятники смели ничего сейчас не осталось. У нас так принято. Ну, ты расскажи про своих родственников, дед твой, что, какие связи ну, имел? Дед. дед мой работал щедоводом в стекольном заводе еще... Ну, да, до переворота. Ну, то есть при бельгийцах. Ну, может быть, там бельгийцы были. Я совсем, не, не совсем в курсе. Почему? У меня сохранились некоторые документы. Вот, и даже его броня от, от армии, чтобы его не забирали в армию, потому что он работает на стекольном заводе. Во время Первой мировой, да? Да, это во время Первой мировой. И во время гражданской, кстати, оно проходило все. И для белых, и для красных одна ну, да. и, и та же бумага проходила. Так же. Вот. Ну, как я понял, я видел эти документы, знаю, не зря не выдавали. Uh -huh. вот. Ну еще, еще. Ну, наверное. Вот так это коротко так. Ну uh -huh. все, спасибо. Пожалуйста.